Леха Пурген. Я зовут Эдвард Билл. Давай. Стою я, смотрю на Эдварда Билла. Он мне напоминает богатого дебила. Выглядит, причем он солидно. И крупное телосложение всем девушкам нравится. Наверное, есть у него квартира, машина, друзья, связи, куча в интернете, поклонников. Может, может всех пригласить в ресторан. Может, может позвонить многим своим подругам, сказать, давай встретимся, попьем вина, пообщаемся, поцелуемся, завалимся куда-нибудь на мягкую постельку, пока ты молодой еще внутри. А потом это с возрастом пройдет. Поверь, Эдвард Билл, он всех убил, всех убил, всех убил, всех убил. Он всех убил, всех убил, всех убил, всех убил. Тупо разъебал.